самое то я уже закончил. Значит, то я попробую из того, что я все подписал, я попробую, как вас разбудить и сказать несколько слов. Потому что вы все чувствуете, что я не то, Значит, э, в дополнение к тому, что сказал Владимир э, Николаевич. Значит, когда мы э, сейчас смотрим на то, что происходит у нас в стране, мы все прекрасно понимаем, что так дальше жить но мы все время стесняемся об этом говорить громко и наверх. Мы, мы все время э, боимся сказать э, или обратиться куда-то с достаточно серьезными и аргументами. аргументами. Вот, скажите, пожалуйста, э, сегодня нормально ли то, что земля, э, охрана памятников и застройка разорваны вопросы между собой? Мы об этом говорим. Меня не интересует, кто написал этот кодекс. Земельный. Меня абсолютно и нас всех абсолютно не интересует, кто написал э, эти самые позиции по охране памятников. когда оторвали это и отдали под Министерство культуры. Это совершенно невозможная вещь. Надо вернуть это все в единую систему регулирования, переподчинить это все единому ведомству и, и создать единую систему, так как это было в свое время, пусть будет плохо, но при Советском Союзе. Но это было, и тогда можно выдать единое место, будем мог и обмежения и тогда можно контролировать этот процесс. Если мы этот вопрос не будем ставить, нам сказать, ну кто же будет теперь землю отрывать и так далее. Вот те, кто дали, те и Значит, надо это правильно ставить, информировать так, и настраивать так политически деятелей. Уже на земле хорошо покормились. Уже вся она почти разделена. Поэтому совершенно спокойно можно сегодня вернуться к, нормальному системе, к нормальной системе регулирования. Это вопрос надо его писать и ставить, и, от, и нам, во всяком случае, об этом не просто шептать, но кричать. Второе, скажите, пожалуйста, у нас есть министерство э Минрегион Буд. Почему Минрегион Буд вместо того, чтобы заниматься проблемой? проблемы градостроительства в городах, проблемами, так сказать, обеспечения градостроительной документации должен заниматься коммунальным хозяйством. Какой дурак, извините меня, опять туда присунул да, эти вопросы, которые касаются исключительно муниципалитета. Это абсолютно не вопрос э, уровня государства. Это вопрос уровня муниципалитета. Но тут есть палка о двух концов, Так же, как и вопросы разработки градостроительной документации. Бюджет. Бюджет, местный бюджет. Местный бюджет обороны в этой стране. Значит, надо ставить вопрос на политическом уровне о том, что надо пересматривать систему планирования распределения налогов в этой стране. Она должна быть другая. Должен быть совершенно четкое распределение налогов старта. То есть есть процент бюджета, процент сбора налогов центральные органы, Местные органы и региональные органы или на уровне района. Так как это сделано в Британии, у всех нормальных странах, там, где совершенно ясно, никто не может лезть в карман друг к другу. И поэтому можно планировать на местном уровне свои затраты на градостроительную документацию, на развитие коммуналки, на пересмотр и местная община может на это влиять. Иначе никакой организации самоуправления в этой стране быть не может. И мы тоже, как профессионалы, это видим, потому что все городское хозяйство, это наши фактически работы. Все то, что закопано в земле, это сети инженерные, это дороги, это та большая гребница, на которой вырастают потом наши дома. Будут они больше или меньше, вот это зависит от того, есть эта гребница нормальная или ее нет. Поэтому надо об этом тоже писать, ставить. причем вопросы поставить. Его, чтобы этим занялись определенные э, политические структуры, которые приходят в власти, и мы должны их при этом консультировать. Кроме того, должны консультировать специалисты из министерства. А там есть специалисты, которые тоже прекрасно это понимают. Но иногда вынуждены покорно сидеть и выполнять глупые указания. Теперь. так. система потеряна система которая за проектируемыми объектами. Да, э, сегодня, естественно, что э, когда написали в закон, что никто ничего не согласовывает, статья, боюсь сейчас, где-то у меня написана какая статья, а, статья 31, пункт 6. Проектная документация на будильництво объектов не потребует погоджения державными органами, органами и по постановленными особо, политическими особами, подходят к таким органами. А кем она? Никем вопрос. А как выдаются местополивные умовы и обмежения? Я задал вопрос Сереже по нашему замечательному архитектору, любимому нашему главному архитектору города Киева Сергей, как ты выдаешь местополивные умовы обмежения? Ну, как я сказал, вообще никак не должен выдавать, потому что нет утвержденной местополивной документации. Я написано в следующей статье, что только на основе местополивной документации детальные планы территории и зоны. Ну, как? Ну, вот смотрим в потолок системы быть не может. Итак, есть предложение, и это можно решить и на уровне министерства, и на уровне это записать, что обязательным является при подготовке сегодня, при вакууме э, местоподневной документации решаются вопросы местоподневников может местоподневными радами при главе архитектуры. То есть рассматриваются различные предложения, после этого идет поименное голосование членов рады и принимаются вот такие умовы, как умовы профессиональной громады для какого-то места, для, какого э, для какой-то территории. И в этом будет смысл градостроительных советов. Не советовать, если не рассказывать, какие окна мы друг другу делаем, а ставить условия, условия для э, исполнения. Но при этом надо дать право, и не право, а чтобы потом принесли проект, который выполнен по этим условиям, на регистрацию в орган главы архитектуры. Они должны посмотреть, написать, зарегистрировано, Выполнены условия, все, и поставить его в кадастр. Больше ничего. Так что э, вот такое решение тоже вероятно нужно принимать сейчас и просить министерство, чтобы оно содействовало как-то в этом деле, несмотря на эти законы, интересные, которые мы сами же и порождаем иногда. Да. По поводу сертификации. И лицензировать. Будет говорить сейчас Чижевский, но я два слова, две копейки свои. Дело в том, что э, лицензирование заканчивается. Но у нас нет сертифицированных инженеров. Слушайте, дорогие друзья, получается так, что у нас предположим, у нас там есть тысяча сертифицированных инженеров, Кто-то недоволен, как эта сертификация сделана, кто-то доволен, кто-то имеет претензии. Да, это совершенство. Иногда с первого раза не все будет классно, понимаете? Не все, может быть, и, а те кто, которые получили сертификаты, соответствуют тому уровню, который, так сказать, хотелось бы нам иметь. Но, тем не менее, это будет откатываться. Если мы устроим еще правильную систему как бы, прекращения действия сертификата, или его при, при остановке, или специальной переподготовке, но это должны работать местные организации на местном уровне а центральная комиссия должна рассматривать эти вещи. Но вопрос в другом, как мы будем без сертифицированных инженеров? Вот у меня есть, я не знаю, как сложилось в министерстве, как они формируют вот этот первый пол или первую группу этих сертифицированных инженеров, но у меня есть совершенно четкое предложение, как архитектора практика. Я, например, знаю как минимум десятка-два очень мощных инженеров, которые работали со мной на очень серьезных объектах которые строили, построили, имеют там 20-летний более опыт работы. И те практические архитекторы, которые имеют сертификаты и которые тоже работали как минимум 15-20 лет, имеют опыт работы с такими классными, хорошими инженерами, за которых можно поручиться и дать им характеристики. Мало того, у них есть действительно этот торопок есть все. Мы должны таких инженеров дать от себя характеристики и дать предложения министерству взять без экзаменаций, без этого самого, этих инженеров, создать из них первую группу, которые должны в дальнейшем создать вот этот вот костяк или ядро, вот этих самых сертификационных комиссий, выработать там и проверить те условия и эти экзаменации для остальных инженеров. И это бы вопрос пошел. Мы готовы таких инженеров дать от каждой организации, в каждом городе у нас есть асы, инженерные асы, которых мы знаем и можем за них получиться а не просто где-то придумывать. У нас же как создаются наши вот эти там, какая-то там палата или там ассоциация каких-то там э, инженерных там или, или проектных организаций. Слушайте, дорогие друзья, это, это организации, которые создаются там двумя-тремя человеками под себя, чтобы себя назначить начальниками. Так вот, этого не надо. Вот есть люди с профессиональным опытом, классным, мы можем их Давать. Мы можем за них вручаться, но не могут представить объекты, которые они построили, где они подписывались и э, не, не расписались, и за что отвечать? Вот видите, должны быть ядром будущей палаты гражданских инженеров. Вот, э, мы могли бы это помочь. Мало того, мы могли бы помочь, может быть, и в этом помещении могла бы работать какое-то время комиссия по сертификации гражданских инженеров. Если сказать, другого решения не будет, то можно даже этим помочь. Я думаю, наукой, так сказать, отдельно руководство Союза должно подумать и поговорить с министерством. Что еще хочется сказать? Да. Ну, конечно, надо ставить вопрос э... о тендерной системе Полная глупость, вред и абсурд. Проектирование, так же, как и научная деятельность, она не может э -э, так сказать, формироваться по принципу кто дешевле, сделает какую-то чушь. Да, да, просто запрещено во всем мире. Тендерная система э -э, применяется только по отношению к уже разработанным проектам. Тендер идет по отношению к подрядчику на строительные работы. Но, опять же, при полностью разработанной спецификации, все, всем остальном, То есть эти люди обязуются выполнить вот это все в том объеме, в каком запроектировано. Ну и каждый ставит свою цену. Тогда это понятно. но когда, извините меня, неизвестно что, неизвестно какой будет проект, и говорят, что давайте, ребята, вот, посмотрим, кто дешевле. Дешевле проектирует только шмонтер. Настоящий архитектор проектировать дешевле не может, потому что он прекрасно понимает меру ответственности и степень... Э потраченного интеллекта, времени и ответственности своей. Главное, своя ответственность за то, что ты решаешь. Поэтому эту систему в проектировании, а также и в научных разработках абсолютно надо запретить законодательно. И об этом надо тоже писать и говорить нам всем. Ну, еще много, могу много наговорить, но пока хватит. Потом уже будем говорить. Спасибо.